Здравствуйте. Bonsoir. Мгм. Мы начинаем сейчас нашу работу по макроуправлению. Nous allons commencer notre séance de contrôle à l'échelle universelle. Мгм. А, а, Я прошу переводчиков не забыть включить запись. Voilà. Ça, c'est... Мгм. И сегодня у нас работа будет устроиться за счет работы с чувствами. Donc, ce soir, nous allons travailler par l'intermédiaire des sentiments. Мгм. Ну, то есть сразу нужно говориться, что работа с чувствами часто а, имеет очень высокий уровень управления и, более того, может даже иметь более высокую скорость управления, чем, например, работа через сознание. D'emblée, je dois vous dire que un travail, un contrôle par l'intermédiaire avec des sentiments peut être vraiment à un niveau très élevé et produire des résultats très rapidement. Одновременно с этим сразу понимаете, что работая в этом управлении, вы развиваете силу своих чувств, ну, то есть развиваете материю чувства. Comprenez bien qu'en effectuant ce genre de contrôle par l'intermédiaire des sentiments, vous les développez en même temps. Ну, то есть я также напоминаю, что здесь нужно воспринимать так, что вы должны дифференцировать от понятия чувства и чувствования. Donc, il faut distinguer, je vous préviens d'avance, les sentiments et les sensations. Ну, то есть, когда мы говорим о чувствах, речь идет именно о субстанции человеческой личности. Lorsque nous parlons de sentiments, il s'agit d'une sorte de substance qui fait partie de l'être humain. Мгм. То есть, где вот эту конкретную субстанцию, ну, то есть материю чувства, мы имеем возможность развивать, ну, то есть развивать любое чувство, кроме чувства любви. Et nous pouvons bien sûr agir sur tous ces sentiments, sur cette substance particulière. Nous pouvons les développer, tous les sentiments, sauf le sentiment d'amour. Ну, то есть, я на всякий случай также уточняю, что чувство любви– это чувство, которое абсолютно развито у каждого человека, и Euh, euh, возможности его развития, они, euh, ну, попросту euh, отсутствуют. Извини, Вячеслав, у меня очень громко говорил Стефана, я тебя не расслышу. Stefano, Я повторяю фразу. parli troppo forte, ti sento meglio che di Vyacheslav. Я повторяю фразу. Тебе придется повторить. Давай серьезнее, пожалуйста. Ты же в эфире. По- Подожди, ti sento perfettamente, meglio di Vyacheslav. Excusez-moi, j'entends aussi Stefano, c'est pour ça qu'on a arrêté un peu la traduction. Я повторяю фразу. Voilà, je répète la phrase. Мгм. А, Чувство любви мы не развиваем, потому что это уже изначально развитое чувство, которое является, ну, как бы абсолютным уровнем. Et nous ne pouvons pas développer le sentiment d'amour car ce sentiment est déjà très développé en fait au maximum. Мгм. Ну, то Violetta, есть, когда Sì. начинаете говорить о управлении, то речь Moment, будет Ah, не просто о чувствах. подожди, Вячеслав, опять он мне что-то говорит. Che cosa? grazie, grazie. Se lui può stare con un microfono più vicino, con un volume più alto, perché alcune, soprattutto lo spagnolo, sente molto molto Мгм. basso purtroppo. Bene, bene. Спрашивает Стефана, не можешь ли ты приблизить к себе микрофон, потому что некоторые переводчики, особенно на испанский, тебя плохо слышат. Но я говорю не с микрофона, а я говорю через ноутбук. Ah, dice che sta Но я уже parlando. приблизил. Ah, bene, lo avvicino. Bene. Так, мы можем дальше Mm. говорить? Possiamo continuare? Yo le he dicho a Conner de poner el micrófono más cerca, pero más de eso no puedo hacer. Ma se ha già avvicinato, non si sente? No, non si Sí, sente? claro. Mm. Ujú.
A posto? Ну, кажется, можно продолжать. И когда я сейчас говорил о управлении чувствами, то, конечно же, я имел в виду, что мы будем работать именно над чувствами вечной жизни. Чувствами Et вечной жизни, то есть те, которые присущи там вечно живущему человеку, те чувства, которые являются вечными сами по себе. en l'occurrence, lorsque je parle de sentiments, j'ai en vue des sentiments qui font partie de la vie éternelle, que les êtres éternels ont. Et tous les sentiments, en fait, que nous allons prendre en considération pendant ce travail font partie de la vie éternelle. Ce sont des sentiments éternels. Я вот уже сказал, что когда мы работаем чувствами, мы их, конечно же, в этот момент, ну, то есть применяя, развиваем. Je vous ai déjà dit qu'en même temps que nous utilisons nos sentiments pour nos contrôles, nous les développons en même temps. Но нужно знать, что есть еще и достаточно такие устойчивые варианты развития чувств. Il y a des possibilités de développer les sentiments, des possibilités très stables. Ну, когда мы распознаем или сознаем какое-то конкретное чувство, ну, вот именно относящееся к чувствам вечной жизни. Lorsque nous identifions un des sentiments faisant partie des sentiments de la vie éternelle. Ну, то есть вот в качестве примера можно взять чувство вечной жизни, ну, вот как таковое чувство. En guise d'exemple, nous pouvons prendre le sentiment de vie éternelle. И вот сосредотачиваясь на нем, ну, то есть воспринимая его, ну, вот именно чувственно. C'est un sentiment à part, hein. Donc, lorsque nous nous y concentrons, lorsque nous l'éprouvons, donc, ce sentiment. Ну, то есть вот, чтобы отличить его от каких-то других чувств, то здесь нужно выделить какую-то вот характерологическую особенность этого чувства. Et pour différencier ce sentiment, donc le sentiment de vie éternelle des autres sentiments, il faut bien sûr avoir en vue quelques critères qui le caractérisent. И вот то, что характеризует это чувство, это как раз тот момент, когда человек, сосредотачиваясь на нем, осознает вечность своей жизни. Et parmi ces caractéristiques de ce sentiment, on peut citer le fait que lorsque nous nous y concentrons, lorsque nous éprouvons ce sentiment, nous nous rendons compte que nous sommes éternels. И вот как только он его осознает, то вот это осознание, он опять же облекает в чувственный уровень, то есть множество уровней. Ну, то есть чувственный уровень, но имеется в виду множество чувств может возникать здесь вот в этом уровне, ну, то есть проявляться для человека. Cette prise de conscience que nous sommes éternels fait surgir en nous de nouveaux sentiments, une multitude de sentiments. Вот здесь, как только вот выделенное чувство начинает быть таковым, что ну, вот оно находится в этом чувственном уровне, и их много для человека, то вот этот растущий чувственный уровень, он начинает сам в том числе экстраполироваться, то есть, например, там, переноситься на какие-то другие области. Ну, то есть Et dès lors, восприятие человека или действия человека. dès lors que nous parvenons à identifier un sentiment que nous que nous n'avons pas éprouvé auparavant et qui fait partie du plan des sentiments, alors ce dernier commence à se développer considérablement également et se répandre sur différents en fait, domaines qui concernent les activités de l'être humain. Ну, то есть вот эти вот все здесь возникающие, опять же, чувства, они начинают расширяться, в том числе и в сторону радости. Et tous les sentiments qui font partie de ce plan commencent à prendre de l'expansion, de l'ampleur, donc, et tendent vers le sentiment et autour du sentiment de joie. Ну, то есть это выглядит таким образом, что наблюдаемые чувства или чувства, они могут перемешиваться с чувством радости, ну, как бы двигаться в их сторону, вот буквально там пространственно, и пересекаться с чувством радости. Si nous pouvions observer le développement de tous ces sentiments, nous pourrions voir donc tous les sentiments tendre vers le sentiment de joie et
se mélanger avec ce sentiment. Мгм. И вот опять же, как только, например, начинают проявляться дополнительные вот чувственные уровни, сами чувства следующие, то здесь, ну вот опять возникает там какие-то следующие уровни осознания, там, ну вот глубины, например, там жизни, положения, жизни самовечности. À chaque fois que nous éprouvons un nouveau sentiment et que nous le distinguons parmi tant d'autres sentiments, nous parvenons à mieux comprendre ce qu'est notre propre vie, notre rôle dans cette vie et nous comprenons de mieux en mieux ce qu'est la vie éternelle. Donc, Ну и опять же, вот там возникает новый следующий цикл, то есть вот это вот осознание, оно опять же облекается в следующий чувственный уровень, и вот так до бесконечности. Et à chaque fois que nous prenons conscience de quelque chose, d'un nouveau sentiment, notre compréhension de la réalité dans laquelle nous sommes évolue, se développe et cela n'a pas de limite, n'a pas de fin. И вот здесь, ну вот если проанализировать сказанное, Si nous voulons analyser ce qui vient d'être dit, ну то есть получается здесь можно сделать дополнительный вывод, что чувства можно развивать не только через их осознание, nous pourrons ajouter qu'il est possible de développer nos sentiments non seulement en prenant conscience de ce qu'est ces sentiments, en les éprouvant, ну и вообще сам чувственный уровень можно черпать, вот буквально черпать из вечной жизни и самовечности. mais aussi nous pouvons enrichir notre plan des sentiments, notre niveau des sentiments depuis l'éternité même. Ну, как это происходит? То есть как черпать чувственный уровень, то есть его расширять, наполнять, углублять из самовечности, ну, например, и вечной жизни. Comment est-ce possible? Comment procéder pour enrichir notre niveau des sentiments en puisant dans l'éternité même? Ну, а, В общем-то, вот здесь, если вы понимаете, что происходит осознание, ну вот, как я говорил, там вечной жизни или там самовечности, то ведь это же есть контакт с вечностью, вечной жизнью. И, соответственно, вот в этом контакте, в уровне контактности сознания с ними, мы и можем этот чувственный уровень, то есть следующий момент черпать. C'est que, comme je vous ai dit, dès lors que nous éprouvons un sentiment et nous le comprenons, bien sûr, nous le développons et nous rendons compte également que nous sommes éternels. Ça veut dire que nous sommes en contact, en interaction avec l'éternité, avec la vie éternelle. Et par le biais de ce contact, en fait, notre conscience, lorsqu'elle entre en contact et en interaction avec la vie éternelle et l'éternité, cela nous donne la possibilité d'enrichir nos sentiments, notre plan des sentiments en puisant dans l'éternité. И вот мы подбираем сейчас к важному моменту, ну, то есть именно тому моменту, который будет именно управляющим в нашей работе. Nous allons aborder maintenant le point qui est très important et je dirais même directeur de notre travail. Ну, то есть, например, черпать этот чувственный уровень из вечности, то можно и получать чувства, которые так и будут называться чувство вечности. Et donc, si nous pouvons puiser nos sentiments pour enrichir notre niveau des sentiments en nous adressant à l'éternité, en prenant ces sentiments de l'éternité, ça veut dire que nous pouvons en prendre le sentiment d'éternité. И в частности, получается, что вот воспринимая вот это чувство, его нужно, опять же, постараться, ну, пронаблюдать, то есть посмотрите, как оно отражается в нашем сознании, то есть, ну, как, например, мы его можем описать, как мы можем Ou, его запомнить. ou plutôt même, on peut le nommer le sentiment de l'éternité. Et comment prendre conscience de ce sentiment? Comment pouvons-nous le décrire? Comment pouvons-nous définir qu'il s'agit vraiment de ce sentiment de l'éternité? И, в общем-то, здесь уже будет наверняка понятно каждому наблюдающему, что это то чувство, которое мы можем использовать очень четко в макроуправлении.
Alors, chacun d'entre vous, s'il est assez observateur, peut comprendre qu'il s'agit du sentiment qu'on peut utiliser dans nos contrôles pour le bien universel. Ну, то есть, несмотря на то, что это чувство принадлежит конкретному человеку, то есть является частью личности, а тем не менее можно взаимодействовать с любой реальностью, то есть там сверхудаленной, там приближенной, и любым макрообъектом, ну, то есть pускай он будет огромный или даже бесконечный. Et bien que ce sentiment fasse partie d'une personne et qu'il lui soit un individuel personnel, il est tout à fait possible de s'en servir pour effectuer des contrôles pour le bien de tout objet, quelle que soit la distance qui nous en sépare. Quelle que soit la taille de cet objet. Ça peut être un objet gigantesque, donc nous pouvons l'utiliser pour, en fait, à une échelle universelle. Вот чтобы посмотреть, как можно управлять с помощью чувства, Alors, pour voir comment nous pouvons effectuer nos contrôles par le biais des м, sentiments, здесь прежде всего нужно знать, что ну, вот у каждого объекта, у любого объекта есть свое собственное информационное поле. il faut vous rappeler que chaque objet possède son propre champ informationnel. И при этом в информационном поле есть такое понятие, ну или такой, ну, такая фаза, такой уровень, как информативное поле. Et au niveau de ce champ informationnel, il y a un autre champ que nous nommons champ informatif. Мгм. Ну, то есть это вот тот участок информационного поля, через который происходит информирование объектов. C'est cette partie du champ informationnel à travers lequel tous les objets sont informés. Ну, то есть какой бы ни был объект, он в любом случае может взаимодействовать, например, там, с какой-то определенной реальностью, брать какую-то информацию, и как раз вот он ее как бы вбирает через информативное поле. Et quel que soit un objet, quel que soit l'objet, il a toujours la possibilité d'être en contact et d'interagir avec une réalité quelle qu'elle soit, d'empuiser l'information concernant bien sûr cette réalité et cette information passe justement par le biais du champ informatif. И поскольку любой объект ну, в физическом мире, он перемешивается в своем информативном поле с другими информационными полями, Et comme tous les objets du monde physique, chacun ayant son champ informationnel, et tous ces champs informationnels s'entrecroisent, se chevauchent. то вот можно понимать, что вот как раз также любой объект перемешивается в своем собственном информативном поле с чувством человека. Ну, вот в данном случае вот с этим чувством вечности. Et donc, de ce fait, on peut comprendre que ces objets, en fait, les informations de ces objets sont également mélangées par leur partie, en fait, qui est le champ informatif, avec l'information de l'éternité et de. Да, получается, что рождая, создавая чувство, и имея его, мы, ну вот конкретно это чувство вечности, мы можем достаточно интенсивно развивать ну, вот какие-то внешние объекты информации, как я сказал, практически любые. Ainsi, si nous parvenons à éprouver le sentiment de l'éternité et de le développer considérablement, alors nous parviendrons bien sûr à informer d'éternité, au sujet de l'éternité, tous les objets, quelle que soit leur taille, des objets physiques, je veux dire. Но более того, если мы это, например, там наблюдаем, в этом наблюдении мы опять же это чувство развиваем, ну, как бы высвечивая вот эту область взаимодействия в информативном поле, ну, какого-то конкретного объекта, Par макрообъекта. exemple, par exemple, nous prenons un objet gigantesque et nous l'observons à travers le prisme de son champ informatif.
И вот, опять же, для примера, если, ну, как не для примера, для некого анализа взять какое-то пространство, ну, вот, например, оно конечное, но оно настолько большое, что мы можем увидеть в своем восприятии или там воспринимать как бесконечное. Euh, Par exemple, nous pouvons examiner un espace immense, très vaste. Euh, Bien sûr, cet espace peut en réalité être infini, mais nous, notre perception nous permet de le voir comme un espace fini et vice-versa d'ailleurs. Ну, например, там может быть так называемая бесконечная степь, которая просто огромная, насколько хватает взора, мы ее видим и видим, а, конечно, у нее есть какие-то границы, но, например, мы ее так и называем бесконечная степь. Ou le contraire, par exemple, un objet qui a quelque part des limites et nous le voyons comme sans fin, sans limite. Par exemple, une steppe, euh, un champ hyper vaste. Nous voyons juste la partie qui est visible et nous pouvons imaginer que cette steppe est sans limite, mais en réalité, il y a quelque part ces frontières. Или бесконечное синее море. Ну, то есть вот так мы иногда описываем видимые бесконечные, ну, как бы, опять же, бесконечные, ну, то есть реально конечные, но воспринимаем их как бесконечные какие-то морские просторы, ну, или океанические. Ou par exemple, lorsque nous sommes en face d'une mer immense, en voyant le bleu de cette mer, nous imaginons qu'elle n'a pas de limites, qu'elle est vraiment infinie. Mais en réalité, elle a bien sûr des limites. И при этом, например, если мы берем какой-то реально бесконечный объект, ну, то есть, например, что-то в космическом пространстве. Par contre, si nous voulons examiner un objet réellement immense, infini, quelque chose qui se trouve dans l'espace cosmique, par exemple, Ну, например, просто космическое поле, которое действительно бесконечно, un champ cosmique qui est réellement sans limite. то когда мы, например, воспринимаем его для того, чтобы его к себе приблизить, но более подробно как-то изучить, понять, то наше сознание работает так, что оно придает ему какую-то конечную форму. Ну, Alors, чаще всего, si, например, в виде какой-то сферы. par exemple, nous voulons étudier, nous voulons examiner cet immense espace et notre conscience fait en sorte que nous puissions le voir comme quelque chose de limité. И вот при том, что, например, вот этот бесконечный объект мы переводим, ну вот, в своем восприятии в конечную форму, мы при этом понимаем, что мы ни в коем случае не преуменьшаем возможности его развития. Ну, то есть, вот, опять же, бесконечные возможности развития, как у любой бесконечности. Et nous comprenons bien sûr, même si nous réduisons dans notre espace de perception la taille de cet espace infini, nous ne pouvons pas limiter cet espace, comme tout autre objet infini, de la possibilité de se développer. Смотрите, если мы берем два каких-то очень больших объекта, ну вот в одном случае это может быть вот бесконечное космическое поле и, например, степь, ну, та, которая существует, например, там на Земле, и рассматриваем их вместе с использованием, ну, то есть с нахождением вот, восприятия чувства вечности. Alors, maintenant, nous pouvons prendre et comparer ces deux immenses objets, qui est, par exemple steppe, et puis un espace cosmique. Et nous pouvons vraiment les comparer à l'échelle de l'éternité. И вот при этом, если, например, эти объекты, ну, конечно же, они сохранятся такими, какие они есть изначально, то есть степень превращается в него что-то другое, космос остается космосом, но тем не менее вот это вот перемешивание в информативном поле с чувством вечности, оно определенным образом
закладывает, реализует или открывает потенциалы для их развития, следующие потенциалы. Ça veut dire que nous allons mélanger l'information de ces deux objets dans leur champ informatif et avec le sentiment de l'éternité. Bien sûr, chacun des objets restera tel qu'il est, mais chacun aura toujours la possibilité d'évoluer, de se développer à l'infini éternellement. И несмотря на то, что один объект конечный, другой бесконечный, но в действительности, тем не менее, рассматривая их информационные поля, то есть то, что действительно уже в них находится, то, что в них существует как там возможность любого следующего развития в зависимости от необходимости для этого объекта. Et bien sûr, un de ces objets est à ses limites, celui qui se trouve sur la Terre, et puis l'autre est réellement infini. Et donc, chacun a son champ informationnel qu'il comporte et lui permet de se développer sans limite et éternellement. То можем видеть, что в том числе на уровне физических объектов, то есть эти две реальности, они однотипны. Et donc, dans ce cas-là, nous pouvons même voir que ces deux réalités sur le plan matériel physique se ressemblent, sont presque identiques. То есть слово именно однотипно с точки зрения того, что Hmm. это не одно и то же, они однотипны по возможностям развития, то есть, опять же, бесконечным и, например, там, скоростным. Il faut bien comprendre ce que je viens de dire. Cela ne veut pas dire que ces deux objets sont exactement pareils. Quand je dis identiques ou sont du même type, ça veut dire que ils ont les mêmes capacités et les pouvoirs de se développer, d'évoluer euh, éternellement. Да, то есть получается, что этому конечному объекту мы придаем такие свойства, которые свойственны для бесконечного. То есть, по сути, мы закладываем в него именно полную вообще возможность развития как для чего-то абсолютно бесконечного, то есть реально существующего как бесконечное. Ainsi, nous conférons à l'objet qui est limité dans son espace, par exemple un champ terrestre ou une steppe, des propriétés d'éternité et d'infini. C'est-à-dire que nous attendons de cet objet qu'il continue à se développer à l'infini. И смотрите, из такого наблюдения, например, если вы ставите задачу, например, там, поработать с планетой Земля. Par exemple, si votre objectif est de travailler sur notre planète, sur la Terre, То есть понятно, что сама Земля, она также источник вечности, но тем не менее все, что там вечность создает или там может использовать, оно может получать и следующие какие-то свойства вечности, например, от человека. bien évidemment, la Terre elle-même a des propriétés donc d'éternité, mais en même temps, lorsque nous travaillons pour le bien de tel ou tel objet, et notamment pour la Terre, nous avons également la possibilité de conférer à la Terre, en l'occurrence, des propriétés d'éternité, même si l'éternité elle-même est à l'œuvre également. То есть Земле нужно, чтобы на ней находился человек, чтобы человек был здоров, и, соответственно, здесь есть такой постоянный уровень взаиморазвития, как идущий от Земли к человеку, так и от человека к Земле. Планете Земля, я имею в виду. Et bien sûr, la Terre nous permet également de vivre et d'évoluer. La Terre a absolument besoin pour son évolution, pour son développement, qui est les êtres humains sur la Terre. Et donc, dans ces rapports, dans ces liens mutuels,
les êtres humains et la Terre s'entraident et contribuent au développement les uns les autres. И поэтому здесь вы можете вот даже в самом наблюдении, ну, например, там, пусть даже это будет, например, не планета в целости, например, там, ну, это может быть континент или там какой-то регион на Земле. J'ai cité l'exemple de la planète, mais nous pouvons prendre par exemple le cas d'un continent ou d'une région située sur la Terre. Ну, то есть вы можете, например, закладывать и рассматривать задачи, например, там, реализация, например, там, самоочищения, ну, вот, уголка планеты или планеты полностью. Par exemple, vous pouvez fixer pour objectif de purifier une partie de notre planète, une région, Ну, то есть реализация, например, процессов воскрешения самой Земли. pour profiter en quelque sorte de la Terre et pouvoir lancer les processus de résurrection. Ну, например, где мы хотим видеть, опять же, планету Земля как участок в мироздании, как планета мира. Nous voulons par exemple voir notre planète comme une partie de l'univers où la paix règne. Ну, то есть там, где, например, нет войны, Nous voulons voir la Terre sans guerre, нет криминала, где, например, там люди не ссорятся, живут в мире, уважают и sans, друг для друга. sans crime, sans bagarre, sans dispute. Nous voulons voir notre Terre comme un, un morceau de l'univers paisible où tous les êtres humains s'entraident et s'entendent parfaitement. То есть вы можете передавать, например, как я сказал, Земле, вот то, что вечность дает ей, или, например, закладывать какие-то уровни вечности, которые вы воспринимаете, как, которые вы освоили, которые вы понимаете, в которые вы углублены. Vous pouvez de ce fait conférer à la Terre les propriétés, les caractéristiques d'éternité que l'éternité même veut transmettre à la Terre. Ou, par exemple, si vous avez compris quelque chose, si vous avez compris telle ou telle particularité qui est en rapport avec l'éternité, vous pouvez aussi euh, les conférer à la Terre. Давайте сейчас проведем работу вот по тому, что было сказано, где вы выбираете, например, управление по отношению к Земле, ну или если вам более, ну, как бы удобно или там более близко работать с каким-то участком Земли, ну, который тоже, как вот, например, там я сказал, степь, ведь это тоже Mhm. макроуправление. Alors maintenant, je vous propose d'effectuer un travail de contrôle tous ensemble. Bien sûr, vous choisissez ce que vous voulez réaliser. Vous pouvez peut-être travailler sur une zone, sur une région, sur la Terre tout entière, donc d'après votre choix. Ну, вы можете брать тогда локальный участок Земли. Vous pouvez donc choisir une localité quelque part, en fait, une partie de la planète. Да, понаблюдайте ваше тело. Observez votre corps. Ну, то есть сразу отстраняйтесь от любых других задач, от каких-то мыслей, которые могут наплывать. Просто устремляйтесь к своему телу. Oubliez toute tâche qui pourrait vous préoccuper, toute pensée qui pourrait traverser votre tête. Concentrez-vous uniquement sur votre corps. Как тело реагирует. Remarquez les réactions de votre corps. Распространяйте, вот опять же, может быть, простые восприятия, вы наблюдайте, как распространяется вот уровень спокойствия, гармонии в вашем теле. Observez votre corps et constatez que l'harmonie et la paix s'installent dans celui-ci. Ну, наблюдайте ваше дыхание. Observez votre souffle.
пусть ваши ощущения становятся все более и более тонкими вот, в вашем собственном дыхательном движении. Essayez de sentir toutes les nuances, les subtilités de votre respiration et des mouvements respiratoires. Понаблюдайте на потоке. Observez vos flux énergétiques. Ну, буквально наблюдайте, как они тело ваше пронизывают, не только тело, но и вообще там все внутреннее пространство. Voyez les flux énergétiques traverser votre corps de l'intérieur et l'entourer. Гармонизирует тело, которое вы только что наблюдали. Ces flux énergétiques vous aident à harmoniser le corps que vous observez. Коснитесь линии пространства, где сосредоточены ваши эмоции, ну, то есть, например, в пределах вашего тела, за пределами тела, но касайтесь ими извне. Entrez en contact, mais à une distance avec vos espaces emplis d'émotions. Всякий раз старайтесь наблюдать, как вы освобождаете себя вот в этом простом касании. Remarquez à chaque fois, lorsque vous abordez ces espaces, vous vous libérez. Может быть, уже в связи с тем, что мы говорили о чувстве радости, могут возникать элементы, ну вот, буквально проявления этого чувства. Tout à l'heure, nous avons évoqué le sentiment de joie et peut-être maintenant, pourrez-vous éprouver ce sentiment. Выходите в пространство собственного мышления, восприятия. Projetez-vous dans votre espace de pensée et percevez-le. Аудируйте бесконечность этого пространства, насколько у вас есть возможность воспринять эту бесконечность собственную. Percevez autant que vous le pouvez l'infini de votre espace de pensée. En fait, c'est votre infini. Удерживайте это восприятие, быть может, даже еще более расширяясь в этой бесконечности. Percevez-le encore et encore euh, pour vous sentir en expansion à travers cet infini. Пусть это будет несколько секунд именно такого как бы пристального наблюдения, ощущения, ну то есть вот практически близкого к тактильному восприятию. Scrutez cet infini, essayez de le sentir presque tangiblement, presque comme si vous aviez un contact physique avec cet espace. Faites-le pendant quelques secondes. Видите снова на восприятие тела, уже двигаясь к основной работе. Revenez à la perception de votre corps avant de commencer le travail principal. Не подтверждайте осознанность, обязательно этот момент, хоть он очень простой, может быть даже очевидно, но все-таки подтверждайте в себе. Rendez-vous compte toujours de votre pleine conscience. Même si cela vous paraît évident, il faut toujours le contrôler et s'assurer. И вот опять же воспринимайте то, что вы живете и хотите жить вечно, и при этом у вас есть, например, ну, четкая задача обеспечения вечности всем живущим. Vous êtes vivant et vous voulez continuer à vivre. Vous avez l'objectif et le désir que tous les autres êtres puissent vivre également éternellement. Восприятие, вот с учетом вот этих ваших задач, вашего восприятия, как вы можете выделить одно конкретное чувство, чувство вечной жизни? Оно у вас есть, поскольку вы ставили такие задачи? Alors, sur la base de votre objectif, essayez d'identifier un des sentiments de la vie éternelle То qui есть, est en rapport avec la tâche que vous devez accomplir. То
То есть действительно выделяйте это чувство среди множества чувств, которые могут быть у вас. Essayez de le différencier vraiment parmi tant d'autres sentiments que vous pourriez éprouver. Где у вас есть вот эта вот характерологическая особенность этого чувства, что вы можете и, в общем-то, должны начинать осознавать вечность своей жизни. То есть не просто то, что у вас есть жизнь, а то, что она вечна. Et il s'agit notamment du sentiment de l'éternité qui a ses propres caractéristiques. Lorsque vous l'éprouvez, vous vous rendez compte, vous êtes sûr que non seulement vous êtes vivant, mais aussi vous êtes éternel. И посмотрите, если у вас возникает вот это осознание вечности жизни, облекается ли оно во что-то следующее, то есть чувственный уровень, который может быть достаточно широким в этом случае. Donc, avez-vous pu vous rendre compte vraiment que vous éprouvez le sentiment de la vie éternelle? Si c'est votre cas, vous pouvez sentir surgir d'autres sentiments euh, dans votre plan, dans votre niveau des sentiments. То есть это есть как раз тот уровень, где вы можете, по сути, вот в этом действии осознания вашего чувства черпать Et lorsque vous prenez чувственный уровень conscience из вечной жизни. Et lorsque vous prenez conscience de ce sentiment, euh, en cet instant-là, vous vraiment vous enrichissez depuis l'éternité, vous enrichissez votre niveau des sentiments. Есть ли какая-то уже экстраполяция с этого чувственного уровня на какие-то элементы реальности, например, на ваше собственное тело с точки зрения его оздоровления, защиты? Et de ce fait, essayez de comprendre, essayez de sentir si ce sentiment que vous éprouvez, le sentiment de la vie éternelle, est transposé en quelque sorte sur votre personne, notamment sur votre corps. Est-ce que vous sentez ces effets curatifs? Просто пространство, которое приближено к вам, или вообще все пространство мира? Comment agit-il sur l'espace environnant ou à une échelle plus vaste, l'espace du monde, sur l'espace du monde? То есть наблюдайте, где возникает вот этот следующий цикл того, что вы, например, осознаете какую-то деятельность или какую-то эффективность работы чувств, этим действием вы расширяете. Ну, то есть расширяете, развиваете само чувство, материю вот этой части вашей личности. En comprenant les effets que produit ce sentiment sur plusieurs plans de votre vie, vous développez en même temps la substance du sentiment de la vie éternelle, cette substance qui fait partie de votre personne. При этом смотрите, как, например, вы можете и одновременно черпать чувственный уровень, то есть разные элементы ваших чувств по-прежнему, но теперь уже и самовечности. Maintenant, continuez à observer, à sentir et voyez que vous êtes en train maintenant d'enrichir votre niveau des sentiments de nouveaux éléments provenant de l'éternité même. И тогда, как вот это чувство, о котором мы сейчас говорим, то есть само чувство вечности, отражено в вашем сознании? Alors, comment ce sentiment, le sentiment de la vie et de l'éternité ou d'éternité, se reflète dans votre conscience? Чем это чувство подпитывается?
Quelle caractéristique a ce sentiment, d'après vous? Действительно ли вы можете в этот момент понимать, что есть нечто вечное? Comprenez-vous que vous êtes en face de quelque chose d'éternel? Ну, то есть существующее все бесконечное в последующее время, не подвергаешься никакой деформации или какому-то, э, ну, как бы убытку, какой-то, какому-то уровню, может быть, какого-то регресса, то есть не Qui, подвергается. qui existe aujourd'hui et qui existera toujours sans être endommagé, déformé, sans être détruit. И при этом дает возможность вечного существования всему, что эта вечность может наполнять, с чем она может взаимодействовать. Et en même temps, c'est quelque chose qui vous revigore, qui vous donne la possibilité donc de sentir davantage l'éternité, qui remplit déjà l'éternité et qui pourrait vous donner contact avec euh, tous ceux avec l'éternité, est en contact. Соответственно, давать возможность бесконечного развития. Ça veut dire que vous avez ainsi les possibilités de vous développer et de vous développer et évoluer éternellement. При том обстоятельстве, при том условии, что саморазвиваемый не изменит себя с точки зрения, ну, как бы своей собственной истинной структуры. То есть, например, человек навсегда остается человеком. Tout en sachant que l'objet qui est en voie de développement et évolution perpétuelle ne se transformera en rien d'autre que lui-même. Autrement dit, l'être humain demeurera toujours un être humain. Постарайтесь прощать, насколько это ваше чувство бесконечного пространства. Essayez de sentir ce sentiment que vous éprouvez et son déploiement à l'infini. То есть выделите вот для себя эту собственную материю этого чувства и постарайтесь найти ее бесконечность. Essayez d'identifier la substance, la matière de ce sentiment et voyez son orientation vers l'infini. И тогда рассматривайте сразу одновременно, что любой объект информации, он перемешивается с вашим чувством собственного информативного поля. Alors, voyez que tout objet informationnel se mélange à l'intérieur de votre champ informatif. И возьмите для наблюдения, выделите, например, какое-то пространство, которое воспринимаете как бесконечно, ну пусть это будет степь, которую вы когда-то видели. Maintenant, choisissez un objet infini, euh, quelque chose que vous avez pu voir autrefois, par exemple, une vaste plaine, Простора моря или океана. une mer ou un océan. И при этом также физическое бесконечное некое поле, ну то есть вот, например, космическое пространство. Donc, c'est quelque chose qui en réalité est limité physiquement, mais qui se présente comme sans limite. Et voyez également un, un espace vraiment illimité, un espace cosmique. И рассмотрите их теперь уже информационные поля, которые развиваются, которые насыщаются через информативное поле во взаимодействии с вашим чувством вечности. Et maintenant, essayez de voir, de comparer les champs informationnels de ces grands objets et voyez comment ils se rencontrent, comment ils interagissent avec votre champ informatif euh, par le biais du sentiment de l'éternité. Ну, то есть там, где вы можете, например, осознанно понимать и наблюдать какие-то свойства вечности. Ainsi, vous pouvez, en pleine conscience, observer et essayer de comprendre certaines propriétés de l'éternité.
И вы можете приходить к наблюдению, что чувство, вечность, оно как бы вытягивает все возможности и первого, и второго объекта в уровень, ну, как бы такого равенства, то есть, как мы сказали, выводит их в уровень идентичности. À la suite de cette observation attentive, vous verrez que le sentiment de l'éternité égalise en quelque sorte l'information des deux objets vastes, celui qui est matériel et celui qui est vaste, donc vraiment réellement à l'infini, en leur conférant les mêmes pouvoirs, les mêmes capacités de développement. Возможности этих физических объектов. Donc, en matière de leur pouvoir, en fait, de pouvoir de ces objets physiques. То есть посмотрите, как вы все-таки действуете своими структурами, например, там, увеличивая объект, переводя его в бесконечный или наоборот, переводя его в конечный объект. Ваше сознание не притесняет эти объекты с точки зрения их возможностей. Vous voyez que votre conscience peut réduire la taille d'un objet immense, au contraire, vous le présentez comme quelque chose sans limite, mais en aucun cas elle ne limite pas, ne restreint pas ces objets dans leur évolution, dans leur développement. А чувство вечности передает такие возможности, которые действительно можно воспринимать вот в полноте, насыщенности с точки зрения восприятия самой вечности и даже вот как бы за пределами возможного понимания на текущий момент. Et l'éternité, en même temps, leur confère également des pouvoirs inouïs, inattendus, donc dans le contexte actuel. И тогда, беря теперь уже конкретно на основании опыта планеты Земля, Et maintenant, sur la base de cette expérience que vous avez pu acquérir, essayez de voir notre planète. материк или регион, который требуется в помощи, например, восстановления, ну, например, там мир на Земле, устранения экологической катастрофы. Ou par exemple, une partie de la Terre, une région, un continent qui requiert notre intervention pour que la paix soit définitivement installée dans cette partie de la Terre pour euh, donc améliorer l'environnement. Ну, где могут стоять задачи нормирования, ну, как бы вирусологической безопасности с точки зрения того, чтобы мутации каких-то вирусов не приводили к изменению генотипа у людей, живущих на планете Земля. Vous pouvez également choisir de travailler sur telle ou telle région de la Terre pour protéger la population de cette région et par conséquent la population de l'ensemble de la Terre tout entière de virus qui ont tendance à muter et à endommager le génome de l'être humain. Или какие-то следующие задачи, которые воспринимаете как актуальные, как значимые для вас. Vous pouvez donc travailler sur d'autres tâches que vous considérez comme quelque chose d'urgent, d'important dans le contexte actuel. И заметьте, обратите внимание, что как только вы даже перечисляете какие-то задачи, которые можете иметь по отношению к Земле, у вас ваша чувствительность может становиться как бы более и более объективным, более выраженным, более насыщенным. Remarquez que même le fait d'énumérer les tâches que vous pourrez accomplir pour le bien-être, le bien de la Terre, votre sentiment de l'éternité devient plus tangible, plus manifeste. Vous l'éprouvez plus nettement. Может быть, вы еще более глубоко осознаете саму вечность. Ну, например, как Il, абсолютную реальность, которая есть в мире, которая есть вокруг вас, которая il se peut ожидается в том числе вами.
Il se peut que vous compreniez encore mieux l'éternité même en tant que réalité qui est autour de vous, qui est en vous, qui vous vivifie, qui vous emplit et que vous générez à votre tour également. И как через информативное поле Земли вы взаимодействуете этим чувством по развитию Земли или региона на Земле. Maintenant, voyez donc ce que vous faites par l'intermédiaire du champ informatif de la Terre. Comment vous interagissez avec ce champ informatif et comment vous pouvez apporter une aide supplémentaire à la planète. Отслеживайте обратную реакцию, которая идет, например, от Земли или даже от мира на Земле к вам. Remarquez la réaction à ce que vous êtes en train de faire de la part de la Terre ou même du monde. Например, опять же, в плане укрепления, развития вашего чувства вечности, но в этом укреплении еще более мощное взаимодействие с Землей. Et vous voyez qu'à la suite de cette interaction avec la Terre, avec l'univers, vous renforcez, vous développez davantage votre sentiment de l'éternité. То есть чувствуйте, то есть черпайте из самой вечности. Puisez de nouveaux éléments, de nouveaux sentiments dans l'éternité. Именно собственный чувственный уровень, наполняя и развивая его. Enrichissez-en votre niveau des sentiments. Чем более богатый ваш чувственный уровень, тем более развитое конкретное чувство в этом чувственном уровне. Plus il est riche, alors plus chacun des sentiments qui fait partie de ce niveau est développé, évolué, riche. Очень глубоко. Работать по скорости, которая сейчас комфортна для вас. Continuez à travailler tout seul en utilisant, en fait, en adoptant la vitesse qui vous convient. Не покидайте этого чувства вечности. Ne vous séparez pas du sentiment de То есть вы l'éternité. его ощущаете, вы его чувствуете. Vous Вместе с этим l'éprouvez. работаете им. Lorsque vous l'éprouvez, vous vous en servez dans votre travail. Как обостряется само восприятие чувства, например, любви, которые не развиваются, но вы можете развивать отношения или умение работать этим чувством. Maintenant, remarquez le sentiment d'amour que vous éprouvez. Et nous avons dit qu'il ne pouvait pas être développé et évolué car il l'est déjà infiniment. Mais vous pouvez développer vos rapports avec ce sentiment. Ну, например, защищать этим чувством другого. Par exemple, vous pouvez vous en servir pour protéger quelqu'un.
давая возможность людям любить друг друга, быть друг с другом, двигаться en, навстречу друг другу. en offrant à votre entourage, aux personnes que vous connaissez, de s'aimer, de s'avancer à la rencontre les uns des autres. Иметь возможность стремления и реализации этого стремления друг к другу, где в этом стремлении развивается мир. Grâce à ce sentiment d'amour, vous aidez les autres à chercher à évoluer, se développer, contribuer au développement du monde et à la préservation de la paix. Получаете ли вы то, о чем мы говорили, то есть где вы не просто проработали на макроуровне, а где вы и развили это чувство? Или вообще Sent- чувственный уровень в целом? Sentez-vous que votre travail n'a pas été vain, que au contraire, vous avez développé votre sentiment, euh, ou votre plan, votre niveau des sentiments. И когда на этом месте можем заканчивать сейчас работу. Maintenant, nous pouvons terminer ce travail. Данную работу я проводил из Венгрии, из города Будапешт. Donc, je suis en Hongrie, donc je travaille avec vous depuis Budapest. И если есть шанс, мы встречаемся через месяц. Спасибо большое за проведенную работу. Напоминаю, Et что можно остановить запись. nous allons nous retrouver dans un mois pour ce genre de travail. Et donc, je vous remercie, vous tous, pour ce travail en commun. Спасибо большое. Merci encore.